Несмотря на наступление холодов, столичные клумбы останутся разноцветными. Только вместо цветов их покрыли декоративной щепой всех цветов радуги. Это помогает не только сохранить луковицы цветов зимой, но и поднимает горожанам настроение. Щепу выкладывают фигурно. До наступления заморозков работы уже провели в некоторых районах столицы. Кстати, декоративная щепа позволяет сохранить почву для следующего сезона. Листва уже облетела, ну а снег еще не выпал, поэтому мы украшаем свои клумбы, чтобы у людей не было осенней депрессии. Будет очень красиво, ярко до той поры, пока не выпадет снег. Все лето росли летники, мы их удалили. Сейчас посадили луковичные. У нас здесь тюльпаны, будут белые с красным. Ну а теперь мы украшаем клумбу декоративной щепой. Она не только украшает цветник и как бы предохраняет тюльпаны от зимнего вымерзания, пока не выпал снег.